Еще земли печален вид, а воздух уж весною дышит, и мертвый в поле стебль колышет, и елей ветви шевелит. Еще природа не проснулась, но сквозь редеющего сна весну послышала она, и ей невольно улыбнулась. Федор Тютчев. Апрель, апрель, на дворе звенит капель, по дворам бегут ручьи, на дорогах лужи. Скоро выйдут муравьи после зимней стужи. Пробирается медведь сквозь лесной валежник, стали птицы песни петь, и расцвел подснежник. Самуил Маршак. Доброе утро, Якутия! Хотя подснежники у нас еще пока не расцвели, а во дворах большие сугробы, у нас все равно отличное весеннее настроение. Ну и, конечно, его вам мы также и желаем. Погода удивляет, но, как говорится, у природы нет плохой погоды. По данным Гидромедцентра Республики, сегодня в 6 часов утра температура воздуха в центральных районах была на отметке 23-11 градусов ниже 0. В заречной группе Улусов 18-10 градусов. В южных минус 19, минус 14. В Вилюйской группе районов минус 23, минус 19. В Нижнеленских 21-15 градусов холода. В западных районах 19-13 градусов. В Колымендигирской группе Улусов 31-21 градус ниже 0. В Янских районах 34-24 градуса. На северо-западе 16-8 градусов со знаком минус. В Якутске температура воздуха на 6 часов утра составила 10 градусов. Атмосферное давление 755 миллиметров ртутного столба. Ветер северо-западный 2 метра в секунду. Сегодня днем ожидается небольшой снег. Ветер северо-западный 3-8 метров в секунду. Температура воздуха составит минус 2, минус 4 градуса. День космонавтики. День космонавтики сегодня отмечают в России. Да, и дата 12 апреля была установлена во знаменование первого полета человека в космос. В студии наш новостной обозреватель Кристина Якупова. Кристина, доброе утро. Доброе утро, коллеги. Доброе утро, Якутия. Действительно, в этот день во всех регионах России проходят различные мероприятия, посвященные празднику. У нас в республике некоторые из них уже состоялись. Более подробно о них расскажу в выпуске новостей. Ну а теперь переходим к главным событиям. В столице республики ввели режим повышенной готовности из-за аномального снегопада. Об этом сообщил мэр Якутска Евгений Григорьев. Сейчас работает вся имеющаяся в наличии дорожная техника Якутдорстроя. Снега за 2 суток выпало в несколько раз больше нормы. И пока, к сожалению, прогнозы говорят о продолжении снегопада в понедельник. Это серьезное испытание для наших дорожных служб общественного транспорта. Для координации работы имеющихся ресурсов временно вводим в городе режим «Повышенная готовность», сообщил Григорьев. Он отметил, что работа ведется в 3 смены. Работают 4 грейдера, плюс 12 полевомоечных машин, переоборудованных специально для уборки снега и, соответственно, уборки его с территории дороги. Плюс у нас также работает самосвальная техника в количестве 6 единиц. Это на ручную подсыпку непосредственно карманов заездов. Также у нас работают 4 единицы, которые занимаются непосредственно машины по посыпке дорог. В России 12 апреля ежегодно отмечается День космонавтики. Он был установлен указом Президиума Верховного Совета СССР во знаменование первого в мире полета советского человека в космос. С инициативой об учреждении праздника 26 марта 1962 года выступил второй космонавт планеты, летчик-космонавт СССР Герман Титов. В этот день, в 1961 году, космонавт Юрий Гагарин первым среди землян совершил полет в космос, стартовав на корабле «Восток» с космодрома Байконур. Он 1 раз облетел вокруг Земли и успешно приземлился в Саратовской области. На старте Юрий Гагарин произнес фразу «Поехали», ставшую впоследствии знаменитой. За полет в космос он был удостоен звания Героя Советского Союза.
В Якутске в историческом парке «Россия. Моя история» состоялось мероприятие под названием «Космоференция», а также прошли тематические экскурсии, выставки и разные игры. Ярким событием дня стал запуск маленькой, но настоящей ракеты в честь 60-летия со дня первого полета человека в космос, а также в этот день открылась выставка «Путь к звездам» к 60-летию первого полета человека в космос. Здесь особые страницы посвящены достижениям советской и современной российской космонавтики, подготовке космонавтов, борьбе и дружбе в космосе двух сверхдержав 20 века. Мультимедийная экспозиция будет доступна только 1 неделю. В четвертьфинале монголу со счетом 2-8. Лазарев победил борца из Пакистана, а в схватке за 3-е место победа нашему борцу была присуждена ввиду травмы японца Танака. Последний шанс взять путевку в мировой лицензионный турнир. Он пройдет в Болгарии в мае. У меня на этом вся информация. Ну что, друзья, я думаю, сейчас самое время узнать, что принесет нам этот день для разных знаков зодиака. Овен. В период с 12 апреля вы сможете действовать весьма эффективно. Вас будет отличать необыкновенный шарм и сексуальная привлекательность, а также желание новых впечатлений и ощущений. Телец. Период будет динамичным. Вы начнете более активно интересоваться делами, принимать участие в коллективных мероприятиях. Повысится творческий потенциал. Легко сможете справляться с интеллектуальными заданиями. Близнецы. Неделя сложится весьма благоприятно. У вас появятся новые друзья и знакомые, которые ведут вас в интересный круг людей, где вы сможете найти не только занимательных собеседников, но и встретить свою любовь. Рак. Ваша энергичность повысится, и все вокруг вас придет в движение. Будете активно общаться с друзьями, с различными общественными организациями, участвовать в коллективных мероприятиях и обсуждениях. Лев. Многие из вас смогут реализовать свои мечты, решить материальные проблемы благодаря помощи партнеров. Удачное время для романтических поездок, развлечений, для вступления в брак, заключения деловых отношений, творческих начинаний и поиска новой работы. Дева, вам удастся решить свои проблемы и почувствовать себя увереннее. Прошлые неприятности, их переоценка помогут разобраться в себе и партнерах, избавиться от иллюзий, старых связей, ложных друзей и не реагировать на проявление зависти и соперничества. Весы. Вы будете расположены к плодотворному сотрудничеству. Весьма благоприятное время для публичных выступлений, выхода со своими предложениями на новый уровень, а также для того, чтобы привлечь к своим делам компетентных и надежных партнеров. Скорпион. Многие смогут успешнее заниматься своими обычными профессиональными обязанностями, учебой или индивидуальной деятельностью. Это будет удаваться лучше, чем попытки строить отношения в коллективе и принимать участие в рискованных и долгосрочных проектах. Стрелец. Неделя будет более продуктивной, поэтому на это время лучше перенести все важные решения и ответственные мероприятия. Вы почувствуете поддержку фортуны, и период с 12 апреля может оказаться одним из самых благоприятных в течение всего года. Козерог. Важные дела и встречи лучше перенести на период с 12 по 25 апреля, когда вам многое будет удаваться. Успешно будут развиваться творческие проекты, дела, связанные со строительством и недвижимостью. Водолей. Начался успешный период, когда проявится живость, активность, оптимизм, а также оригинальность вашего мышления. Подходящий период для встреч, переговоров, завязывания деловых или романтических связей, а также для поездок и путешествий и решения накопившихся проблем. Рыбы. Период успешный, поэтому вы можете разумно рисковать, пробовать новые методы в работе и включаться в новые проекты, а также заниматься реформами в профессиональной деятельности. Кроме того, можете вступать в долгосрочные стратегические взаимоотношения. Итак, мы снова в эфире, и мы желаем всем потрясающего доброго утра в этот понедельник. Действительно, рабочая неделя только началась, и для многих, наверное, это утро, такое, знаешь, тяжеловато, да? Но мы желаем всем проснуться, взбодриться. Именно поэтому мы на каналах Якутия-24, на канале Якутия-24 каждый день в 7 утра встречаем это утро с вами.
Да, также напоминаем, что у нас работает сегодня, как и всегда, WhatsApp номер 8 914 273 44 88. И также вы можете присылать интересные новости как туда, так и на наш Instagram-аккаунт. Успевайте, пишите свои добрые пожелания. Возможно, у вас есть повод поздравить кого-то из своих близких. Поторопитесь, время эфира ограничено, но и мы обязательно прочтем ваши сообщения в прямом эфире. Напоминаем, что сегодня 12 апреля, День космонавтики, и для будущих покорителей космоса в Якутске открылся космический парк приключений. Катерина Винокурова прикоснулась к неземному. Набор в космонавты открыт. Шанс полететь в космос, не покидая пределы атмосферы, теперь есть и у якутян. Почти 5 десятков приключений открывают тайны Вселенной и рассказывают о космических технологиях и далеких планетах. Здесь представлена платформа Никола Теслы. И на данный момент через меня проходит сотни ампер и даже 1000 ампер, из-за чего лампочки, когда я подношу к ним руки, включаются, и начинают, в принципе, работать. Чтобы понять, готовы ли вы отправиться к планетам и стать настоящим космонавтом, необходимо проверить свой вестибулярный аппарат. Испытать все эмоции, которые ощущают космонавты, поможет космическая центрифуга. Если ее запустят в открытом космосе, она сможет крутиться аж 340 лет без остановки, и поэтому ее используют вместо топлива за счет импульса на МКС. А после можете смело отправляться в путешествие по планетам. К примеру, не спеша прогуляться по Юпитеру, услышать свой голос на Марсе, а надев специальные очки, за секунду переместись в открытый космос. Представлен шар Ван де Графа. Это электростатический шар, который работает по принципу натирания, к примеру, надувной шарик или какая-то вязаная одежда при натирании. То есть волосы должны вставать дыбом, когда поддержать руки. Парк нацелен не только на то, чтобы развлекать детей и взрослых, но и чтобы научить их чему-то новому, благодаря познавательным экспонатам. Вы сможете получить ответы на интересные вопросы. К примеру, что и как едят космонавты, из чего устроен скафандр. Или, к примеру, как проходит день рождения в космосе. Или, к примеру, как космонавты принимают душ. Это очень интересно. Очень нам понравилось все. В игрушке. Игрушки? Да. Какие? Космонавты, ракетам, игрушки. Очень интересно. Тем более в Якутии у нас мало каких развивающих, да, вот такие вот вещи, да. Тем более они такие познавательные. И очень понравилось, что мальчишки хорошие. Они такие все прибегают, все быстренько подсказывают, все рассказывают. Да, молодцы. Вообще хорошо сделали. Есть куда хоть ребенка сводить. Прикоснуться к космосу, разгадать некоторые его загадки, оставить послание на Марс, Юпитер и Венеру, а также взять частичку космоса с собой теперь может каждый посетитель парка «Космодрайв». Парк космических приключений находится по адресу Чернышевского, 57, второй этаж, с 10 утра до 8 вечера, без перерыва и выходных. Действительно, нужно посетить, мне кажется, такую замечательную выставку, потому что, ограничено время, надо успевать. Ну а сегодня в День космонавтики будет, думаем, интересна следующая новость. В поселке Нижний Куранах Алданского района, родившегося 4-м ребенком в семье Кремес, сына на днях назвали необычным именем Космос. Примечательно, что все дети в этой семье имеют необычные имена. Дарина, Слава, Олимп и вот теперь Космос. Он должен был родиться в апреле, но чуть-чуть поторопился. Родился 21 марта. По словам отца семейства, он всегда хотел, чтобы его дети были особенными, в том числе и по именам. И, кстати, имя «Космос» древнегреческое означает, слово «космео» означает «приводить в порядок». Обустраивать, украшать мир. Считается, что первым это слово употребил Пифагор. В своем философском учении он противопоставил космос, такую стройную, организованную систему, хаосу. При регистрации в ЗАГСе, кстати, необычному имени не удивились. И, как нам сообщили в Алданском ЗАГСе, редкие имена у них бывают достаточно часто. Вот, например, другая семья нарекла дочку Пандорой. Действительно, интересные имена, да? Я никогда бы не додумалась назвать ребенка Космос, честно, да? Ты представляешь, Космос Иванович, Космос Николаевич.
Такое очень интересное звучание, да? Да, но я думаю, что много людей, кто хочет, чтобы ребенок, это же очень-очень долгожданный, да, и, соответственно, ему хочется дать, конечно же, отличное от других имя. Ну а у нас сегодня в студии необычная гостья Маргарита Попова. А знаешь почему? Потому что она принимает участие в конкурсе на полет на Луну. Ты представляешь? В детстве, мне кажется, каждый мечтал, особенно мальчики, наверное, да? Быть космонавтом. А сегодня это доступно. Давай пригласим Маргариту Попову в нашу студию. Она в нашей студии. Маргарита, доброе утро. Проходите. Здравствуйте. Доброе утро. Доброе утро. Я, знаешь, для меня это как будто что-то вот прям необычное. Ну разве такое бывает? Разве реально можно в 21 веке полететь в космос? Вот для этого мы Маргариту-то и пригласили. Доброе утро еще раз, Маргарита. Расскажите, пожалуйста, подробнее об этом проекте. С чего вдруг вам пришла идея принять участие? И вообще, надеетесь ли вы на то, что все-таки вы полетите в космос? Я не просто надеюсь, а верю. Доброе утро, дорогие зрители. Ну а Руслан знает, почему я участвую. Он непосредственный участник, сопричастен к этому действию. Я отправляюсь в космос, чтобы весь мир и вся Вселенная узнали о нашей уникальной, неизведанной культуре Севера. Вот. И у меня есть проект «Кандыкан». И там, когда я узнала об этом конкурсе Dear Moon Project, то там было всего лишь два условия. Иметь безумную глобальную мечту, которая несет благо обществу. И если полет совершится, то как этот полет поможет ей реализоваться. И второе условие – это помогать членам экипажа. Я прошла на третий этап со своим проектом «Кандыкан». «Кандыкан» – это история моей прабабушки. Прабабушки так звали мою прабабушку, и так зовут новую героиню. У Америки есть Покахонтас, у Китая есть Мулан, а у России есть Кандыкан, рожденная в Якутии. Да, действительно, мы вот по проекту Маргариты Кандыкан посещали напротив метеостанции «Восточной» семью оленеводов. Ну а все-таки как проходил процесс вступления в программу, отбор, вот, чтобы полететь в космос? Пока условия простые. Это всего лишь предрегистрация. Мне предстоит еще 2 этапа. Нужно было сперва просто зарегистрироваться, а следующее задание нужно было отправить 3 фото, говорящие больше, чем ваши слова. И третье задание – это описать вот именно саму миссию проекта и как это поможет, и как полет на Луну поможет ей реализоваться. В случае удачного стечения обстоятельств, да, если все пройдет, то когда будет полет? В 2023 году. В 2023 году. Ну, мне кажется, один из таких основополагающих факторов – это стопроцентное здоровье. Мы все знаем, что в космос не полетишь ни с давлением, ни, знаете, там, с сердечными заболеваниями. Будут ли вас готовить как настоящих космонавтов? Да, в апреле предстоит видеоинтервью на английском языке, а в мае это уже медосмотр. Как он будет проводиться, скорее всего, это, конечно, онлайн, но я верю. Да, я здорова, во-первых, да, мне 38 лет, пока ни одного седого волоса, да, и ни капли ботокса в лице. Поэтому я думаю, что у меня есть большие шансы пройти и медосмотр в том числе. Ну а сегодня, 12 апреля в 12 часов 12 минут, мы приглашаем всю общественность ДК Кулаковского на презентацию проекта «Кандыкан». Но это не будет моим бенефисом, это будет народная акция. Мы подготовили подарки Илону Маску и Юсука Маэзава, организаторам Dear Moon Project. Вот, подарки и послания благословения от нас, северных народов. И сегодня каждый из вас, кто придет, будет сопричастен к этой истории. Как выйти на Илона и японца, мы уже нашли. Хорошо, а теперь поподробнее о проекте «Кандыкан». Что будет представлено, как он будет представлен вот в этой программе? Проект «Кандыкан», как Руслан знает и как я уже сказала, это история моей прабабушки. 200 лет назад ее нашли в стойбище полностью вымершим от оспы. Получается, и эта история ответила мне на многие мои внутренние запросы. И я верю, не то что верю, я знаю, что это мое дело всей жизни, родовое предназначение. И сейчас я его реализую поэтапно. Это и за считанные дни «Кандыкан» – это уже не мой личный какой-то проект, это целое народное движение.
с космической скоростью. У меня образовалась уже команда. Подключаются многие-многие как бы люди. Вот даже на днях Киджа, наш популярный певец, выпустил трек «Кандыкан». Ко мне приходят, вот помогают вот в этой же даже презентации. Мы съездили вот за маленький такой этап. Это до проекта, до Луны, потому что некоторые думают, что я к Луне подготовилась с этим проектом. Нет, он уже с осени. Мы съездили в экспедицию, записали Нимкан. Это исчезающий фольклорный жанр эвенского народа. Да? Фотопроект Сеги, вот, нашего известного художника, в поисках Кандыкан. Лица КМНС мы как бы оцифровываем, да, записываем. Есть аккаунт уже созданный, красивенький, такой информативный. Это мини-версия будущего сайта, который мы тоже в скором времени уже запустим. И самое главное, что Кандыкан — это сейчас мы готовим игровое приложение по типу. Есть такое приложение Never Alone. Это успешная история, когда племя инуитов участвовали в разработке, да, они получают доход как бы с этой игры. И вся мировая общественность очень любит эту игру. И это говорит о том, что если выйдет Кандыкан, а она выйдет обязательно, ее обязательно скачают. Ой, очень интересно, Маргарита. Ну, с вами можно разговаривать, мне кажется, часами, да? Настолько у вас много информации, вы настолько активны, позитивны, заряжаете энергией. Ну, прям я вот честно вдохновилась. У меня сразу появилось желание рвануть в космос. Да, аналогично. Ну и 12 часов сегодня в ДК, в Доме культуры дружбы народов. Доме дружбы народов. Мы приглашаем всех желающих посмотреть на проект Кандыкан, на презентацию и поддержать. И написать послание Илону Маску. Вот так вот. Но мы с вами не прощаемся. Мы, конечно же, ждем вас с новыми новостями, когда вы уже пройдете все этапы и когда мы уже будем анонсировать: наша якутянка летит в космос. Обязательно. Так и будет, обязательно. Будет? Никак иначе. Спасибо. Спасибо большое. Теперь от одного интересного факта к другому. От космоса перейдем к земной теме, а именно к наземному транспорту. В нашей традиционной рубрике «Якутия 20 лет в 21 веке» мы вспоминаем, какой путь прошла наша республика за 20 лет в новом тысячелетии. Каких успехов удалось добиться за это время, какой была жизнь людей и какой она стала. Каждый день мы делимся с вами одним интересным фактом о Якутии 21 века. Сегодня речь пойдет о строительстве дорог и мостов. Новые дороги – основа для развития экономики и возможность быть рядом с близкими людьми. За 20 лет в Якутии отремонтировали более 4000 километров дорог. Это 1,5 раза больше, чем расстояние от Якутска до Пекина. Еще 1500 километров автомобильных трасс построили с нуля. Крупнейшие федеральные магистрали Лена, Колыма и Вилюй стали комфортнее и безопаснее. Только в прошлом году построено и отремонтировано 535 километров дорог. Это рекордный результат за всю историю Якутии. Важнейшая задача – строительство мостов. Благодаря им зимники превращаются в полноценные круглогодичные дороги. За 2 десятка лет в Якутии возвели и реконструировали 66 мостов. В их числе новый мост через реку Марха, самый большой в нашем регионе. Хорошие дороги повышают спрос на автомобили. За 20 лет количество легковых машин выросло больше, чем вдвое. Сейчас якутянам принадлежат 247 тысяч автомобилей. До 2024 года в нашей республике планируют построить и отремонтировать более 1000 километров дорог, в том числе 154 километра дорог в городе Якутске. На региональных трассах будет построено 4 крупных моста, а главной стройкой станет Ленский мост. Его начнут возводить уже в этом году. Мы очень ждем это, да? Мне кажется, вся Якутия ждет, когда же у нас будут хорошие, классные дороги. А между тем в Благовещенске началось строительство первой в мире трансграничной канатной дороги из России в Китай. Каким будет будущий объект, каковы особенности будущего транспортного маршрута и насколько быстро можно переправиться по этой дороге, узнаем прямо сейчас. Новый уникальный механизм, конечно, будет иметь технические особенности, но российских строителей трудностями не напугать. Особенности есть. Во-первых, нестандартное оборудование. Во-вторых, у нас между пролетами расстояние 800 метров, и вагончики у нас вместительностью 110 человек, да, будут очень большую нагрузку нести. Поэтому это первая в мире трансграничная канатная дорога. Ну и, конечно,
так как ни разу нигде еще такие дороги не строились, будет много нюансов, но это уже будем по ходу строительства решать. Кабинки канатной дороги также будут оборудованы специальными отделениями для необходимого путешественникам скарба. У нас 110 человек, и плюс еще будет отсек для багажа. То есть по факту будет у нас 2 вагончика, маятниковая система. С той стороны китайской Хайхэ будет выдвигаться и нам навстречу, и с нашей стороны 2 вагончика друг навстречу другу и будет пересекать границу в воздухе. В начале следующего года к строительству присоединится французская компания, которая займется работами по натягиванию канатов для будущей русско-китайской воздушной дороги. Да, у нас идет общение через WeChat. Мы согласовываем все графики с нашей стороны, графики с их стороны. Еженедельно у нас проходят переговоры, да, для выстройки, для выстраивания работ, общей работы, чтобы никто не отставал и никто вперед не шел. Жители Благовещенска оптимистично смотрят на появление в их городе канатной дороги, которая соединит 2 страны друг с другом. Вполне положительно. Я думаю, только будет экономическая составляющая города от этого расти. Правильное решение. Согласно проекту, канатная дорога будет соединять Благовещенск и китайский город Хэйхэ маршрутом через реку Амур. Его протяженность составит более 970 метров. Канатная дорога будет состоять из 4 линий. Таким образом, с помощью нее попасть в соседние государства станет возможным за 6 минут. Окончание строительства намечено на вторую половину 2022 года. Ожидается, что ежегодный пассажиропоток составит около 1 миллиона человек. Вероятно, будущая канатная дорога станет не только удобным средством передвижения, но и своего рода аттракционом, который позволит одновременно пересекать границу и любоваться живописными видами с высоты птичьего полета. Доброе утро еще раз всем. Утро Якутии в эфире. И напоминаю, что мы работаем в прямом формате, в прямом эфире. У нас пришло сообщение, поздравление на наш WhatsApp номер. Хотелось бы его зачитать. Дорогую Олю Колодезникову, ученицу 11 класса, поздравляем с днем рождения, 18-летием. Желаем отличной учебы, здоровья, счастья. Колодезниковы, Хохловы, Дьяконовы, Алексеевы, Сидоровы. Ну, мы, конечно, тоже присоединяемся. Конечно. К поздравлениям. Олечку поздравляем. Замечательная дата, 18 лет. Когда ты такой бодрый, активный, да? Но не каждый может проснуться сейчас в 7 утра и поделиться своей такой, знаешь, энергией утренней. Ведь быть утренней пташкой и вставать рано – это большой вызов для большинства из нас. И уж тем более делать зарядку по утрам. Но оказывается, именно зарядка по утрам сжигает больше калорий, чем в дневное время. И настраивает нас на позитивный лад. Поэтому мы сейчас предлагаем всем телезрителям присоединиться к нашей утренней зарядке. Доброе утро, меня зовут Мари, я фитнес-тренер. Я покажу сегодня отличную зарядку, которая заряжает на полный день. И поехали! Итак, первое упражнение. Мы ручки напрягли, прикрыли пах, встали на носки. И делаем выпрыжку на носках, ножки в стороны вместе. И ручки над собой поднимаем. Работаем в течение 20 секунд, отдыхаем 10 секунд. Итак, второе упражнение. Мы делаем выпад назад, колено 90 градусов, спинка прямая, в поясничке легкий прогиб. Работаем также в течение 20 секунд, отдыхаем 10. Итак, третье упражнение. Из состояния прямо мы ползем в планочку, не опускаемся вниз, просто зафиксированный корпус и обратно поднимаемся на прямые ножки, наверху выдох. Четвертое упражнение. Мы садимся в стул, делаем легкую выпрыжку вверх на носки и обратно также приземляемся мягко на носки. Колени 90 градусов, ягодицы отводим назад, в пояснице легкий прогиб. Пятое упражнение. Мы делаем выпрыжку на носках вперед-назад, при этом совершаем удары ручками. Из состояния стульчик, из приседа, да, мы совершаем подъем вверх, делаем локоть колена на выдохе, обратно возвращаемся в стул, делаем носок, ручка, обратно в стул, противоположная рука, опять колено, опять сели в стул и опять противоположный носочек на выдохе. Ну что, была отличная зарядка, желаю всем прекрасного дня и пока!
Доброе утро! Для тех, кто только присоединился к нам, мы напоминаем, что вы смотрите прямой эфир программы «Утро Якутии». Некоммерческие организации Горного района стали примером развития общественных инициатив для других населенных пунктов республики. И своим примером они поделились на форуме, который прошел на днях в Бердикистяге. Сегодня общественные инициативы дают толчок к решению многих социальных проблем. А благодаря грантовой поддержке идей и замыслов некоммерческих общественных организаций в Горном Улусе за прошлый год реализовано более 10 проектов. В итоге Горный Улус является флагманом развития некоммерческого сектора республики. В республике среди муниципальных районов является лидером по участию в конкурсе, в федеральных конкурсах и в региональных конкурсах, и по поддержке по проектам победителей. Волонтерское движение «Харды», созданное еще в 2016 году на базе Бердикистянской средней общеобразовательной школы имени Семена Данилова, 2 года назад внедрило в свою работу еще и проектную линию. Помимо муниципальных поддержек, они обладатели президентского гранта страны. В 2020 году мы выиграли проект «Мы с вами вместе». Этот проект целенаправлен для жителей горного Дипи, работая в летний лагерь, зону отдыха. Там мне сделали цветочные разные кашпо и символ, ихний символ дерева. В 2019 году мы участвовали в республиканском проекте «100 лучших общественных инициатив Республики Саха-Якутия». Там Харды, волонтерский отряд, стал победителем. В селе Бердикистяг одним из первых в районах начал работу координационный центр «Сайды». В рамках открытия центра прошел зональный форум общественного действия «Развитие», где в онлайн-режиме подключились гражданские активисты Вилюйского и Верхневилюйского улусов. То, что сейчас при поддержке ОНО «Индустрия будущего» в Горном Улусе открывается пространство коллективной работы, этому мы очень рады, потому что как раз-таки на этих территориях, на этих площадках мы встречаемся с нашими целевыми группами, и это очень мощный ресурс для местного населения. Презентовали лучшие проекты по развитию территорий, обсуждались рейтинги по развитию некоммерческого сектора, а также работали проектные лаборатории для учащихся, провели стратегические сессии по площадкам от идеи активистов до грантов. Адлена Тастырова, Михаил Мордовской, Михота, Горный, Бердикистяг. Ну а сейчас самое время вновь вернуться к самым свежим и актуальным новостям. Некоторые правила использования материнского капитала изменились с 11 апреля. Так, родители получили возможность в течение полугода со дня возврата средств на счет в ПФР решить, на что пойдут эти деньги, написав соответствующее заявление. При этом, в случае, если за этот срок решение так и не было принято, его можно продлить еще один раз, также написав заявление в пенсионный фонд. Если решение не было принято, то в течение 3 месяцев средства мат-капитала по умолчанию пойдут на накопительную пенсию. Капитальный ремонт высоковольтной линии завершили в Вилюйской группе районов по направлению Сунтар, Нюрба, Верхневилюйск, Вилюйск. По информации западных электрических сетей Якутскэнерго, основная часть ремонта линии электропередач выполняется в весенний период, так как некоторые участки ЛЭП находятся в труднодоступных местах, а распутица мешает до них добраться. Капитальный ремонт линии проводится для повышения качества электроснабжения потребителей. Работы провели бригады Сунтарского, Нюрбинского, Верхневилюйского РЭС с использованием 39 единиц спецтехники. Они заменили 73 промежуточные и 24 анкерные опоры. Использовали более 600 кубометров энерголеса. Постоянное представительство Якутии в Москве впервые стало площадкой просветительского проекта «Тотальный диктант». Третью часть текста Дмитрия Глуховского под названием «Очередь» участникам акции зачитала наша землячка, этномузыкант Алена Подлужная-Уутай. На очной площадке постоянного представительства Якутии диктант написали более 30 москвичей. Напомним, «Тотальный диктант» проводится в 18-й раз. В этом году к проекту присоединились 200 городов и 59 стран мира. Акцию сопровождал 17-часовой онлайн-марафон, который прошел при поддержке компании «Яндекс».
Действительно, грамотность – это очень важно. В школе я училась на отлично. Я всегда любила писать диктанты, потому что я знала, что я их напишу на отлично. И сегодня выступать в роли диктующего диктант для меня это особо приятно. Диктант сложный по тексту Дмитрия Глуховского. Там очень много интересных оборотов, орфографический, синтаксический, такой сложный текст, серьезный. К этой минуте у меня все. Хорошего вам дня. Сегодня Всемирный день авиации и космонавтики. Памятная дата посвящена первому полету человека в космос. 12 апреля 1961 года гражданин Советского Союза старший лейтенант Юрий Гагарин на космическом корабле «Восток» впервые в мире совершил орбитальный облет Земли. Его полет длился 108 минут. По народному календарю, если сегодня мокро, то лето будет грибное. 12 апреля 1242 года войско Александра Невского одержало победу над немецкими рыцарями на Чудском озере. Битва вошла в историю как ледовое побоище. 12 апреля 1633 года в Риме начался процесс над Галилео Галилеем. Его обвинили в признании ложного учения Николая Коперника о том, что Солнце, а не Земля, находится в центре мира и что Земля движется вокруг Солнца. В 1861 году в этот день Александр II издал указ об учреждении в Санкт-Петербурге больницы для рабочего населения. 12 апреля 1978 года была принята Конституция РСФСР, которой суждено было стать последней в истории РСФСР и первой в истории независимой России. 12 апреля 1823 года родился Александр Островский, русский драматург. В 1839 году в этот день появился на свет Николай Пржевальский, русский путешественник и натуралист. 12 апреля 1931 года родился Леонид Дербенев, советский поэт-песенник. В 1933 году 12 апреля родилась Монсеррат Кабалье, испанская оперная певица. 12 апреля 1949 года родился Юрий Куклачев, советский и российский артист цирка, клоун, народный артист РСФСР. В Якутии сегодня отмечают 75 лет со дня рождения Натальи Посельской, балетмейстера, хореографа, заслуженного работника культуры России и Якутии. Именины в этот день празднуют Захар и Иван. Вот такие знаменательные события произошли в этот день. Руслан, а как часто ты вообще ездишь в отпуск? Я стараюсь выезжать каждое лето. В основном путешествую на машине, на автомобиле. Это, допустим, Байкал, Владивосток, Находка. Вот в эти места. А что насчет за границы? Летаешь ли ты туда? Тем более сейчас в связи с пандемией. Есть ли в планах, возможно? Нет, в планах, конечно, всегда есть, но по возможностям за границей был очень давно, это, по-моему, было... я ездил, в Малайзию в прошлом году, это на соревнования. Это было так давно. Я забыл про это даже. То есть, а пользуешься ли ты вот именно отпускными, как принято это говорить? Долгое время, проездными я не пользуюсь, потому что я как индивидуальный предприниматель работал, но сейчас... Видимо, какая-то есть информация, да? Тогда следующий сюжет будет специально для тебя, потому что если человек не использовал в прошлом году свое право на оплачиваемый проезд, то это можно сделать в этом году. К тому же в связи с пандемией появились некоторые изменения по его оплате. Какие, узнаем прямо сейчас. Доброе утро. Сегодня мы с вами поговорим о том, как оплачивается проезд к месту использования отпуска и обратно. Вы все знаете, что 2020 год был для многих работников, да и для всех, будем говорить, жителей, тяжелым годом. Это год, когда возникла новая коронавирусная инфекция, поэтому многие работники не смогли своевременно использовать право на оплату проезда. А мы с вами знаем, что в соответствии с Трудовым кодексом
право на оплату стоимости проезда не суммируется, если работник своевременно не воспользовался этим правом. И, конечно же, у нас таких работников очень много. Поэтому стал вопрос закономерный. А как же быть? Неужели это у нас, как говорят, хотя я не люблю это слово, сгорает, пропадает этот проезд? Нет, совершенно не так. Вот поэтому правительство Российской Федерации и приняло такое постановление, в котором указали, что те работники, которые не использовали право на оплату стоимости проезда в 2020 году, они могут использовать его в 2021 году. В это же постановление внесли дополнения, которые вступили в действие с 13 января 2021 года в отношении членов семьи. Но вы знаете, что у нас оплата стоимости проезда производится не только работнику, но и несовершеннолетним членам семьи. Как быть, если работнику в 2020 году исполнилось уже 18 лет, и он свое право не реализовал на оплату стоимости проезда? Так вот, в этом постановлении как раз и указано, что дети, которым в 2020-2021 исполнилось 18 лет, то есть когда они уже не могут, как члены семьи, использовать право на оплату стоимости проезда, они, эти дети, сохраняют право на компенсацию стоимости проезда, значит, соответственно, 2021 и 2022 год, к месту использования отпуска и обратно. Но здесь есть одно условие, значит, такое, что это право на оплату стоимости проезда у них сохраняется, если они не заключили, значит, трудовой договор с какой-то организацией, то есть не поступили на работу, где у них свое уже право возникает другое на оплату стоимости проезда. Ну а тем, кто не собирается этим летом никуда ехать, а собирается провести это лето на своем приусадебном участке или даче, то, конечно, непременно вам пригодятся советы нашей Варвары Ивановны. Доброе утро, уважаемые садоводы и огородники! Сейчас поступает очень много вопросов, когда пробуждать гладиолусы и георгины. Пробуждать гладиолусы и георгины нужно после 15-20 апреля, не раньше, потому что если мы вот сейчас я вот это обработаю и посажу, то гладиолусы очень рано пойдут в рост, и они будут просто терять силу. И вот для того, чтобы разбудить вот такие вот корешки, нам необходимо делать следующее. Прежде всего, мы вытаскиваем их, смотрим. Если где-то видим вот такие огромные корни, которые уже отжившие, почерневшие, мы их обрезаем. Они нам абсолютно не нужны. Прежде всего, мы должны их обработать. Обрабатываем мы, есть раствор Максим. На пакетике все написано, как правильно это сделать, как развести, все. Я обрабатываю фитоспорином. Вот беру 2 кубика на такой вот плошечку. И затем вот туда ложу георгиночки. Вот, она пусть хорошо там останется, можно на 6 часов, на 12 часов. Пользы от этого будет больше. Точно так же мы обрабатываем и смотрим гладиолусы. Вытащили. Обязательно нужно убрать все лишнее. Абсолютно это нужно делать для того, чтобы не оставалось на гладиолусах никаких вредителей. Смотрим тоже корешки. Если корешки вот поврежденные, ну в смысле не поврежденные, а старые, эти мы их тоже обрезаем, они нам не нужны, потому что тут могут быть всякие микробы. А вот уже пошли, смотрите, видно явно, пошли молоденькие. Этот гладиолус, смотрите, как уже хорошо пророс. Смотрите, тоже так же замачиваем. Для того, чтобы посадить, я беру вот такой кошачий наполнитель. Я вам уже несколько раз показывала и еще буду показывать. Я беру, это очень удобная вещь. Заливаю его кипятком, затем он вот так вот разбухает, становится рыхлым, прекрасным и очень-очень здорово в этих опилочках все прорастает. Когда мы все обработали, то вот смотрите, луковичку, да, для проращивания мы кладем в эти опилочки. Вот,
примерно вот так. Положили, да? И сверху засыпаем до половиночки луковицы. Вот смотрите, это гладиолусы, да? Точно так же мы поступаем и с георгинкой. Мы ее берем и также вот сажаем в эти опилочки. И пойдут сразу новенькие молодые побеги. Каждая картошинка может иметь свой побег. Поэтому вы его разделяете и сажаете. И точно так же присыпаете плотненько. Смотрите, чтобы каждая картошинка очень прилегала именно к вот этому грунту, к опилочкам. Если вот так повреждена луковичка, обязательно срезайте, острым ножиком срезайте и замазывайте зеленочкой. Все, а потом также все обрабатываете и также сажаете. Сегодня все. Всего самого доброго. Сажайте, пусть у вас все цветет. Спасибо большое, Варвара Ивановна, за потрясающие советы. А ведь действительно, кому-то настроение поднимают выращенные цветы, а кого-то радуют интеллектуальные задачи. Ведь кто-то реально любит разгадывать кроссворды, играть в шахматы, шашки, и это им приносит огромное удовольствие. Даша, а что тебе ближе? Ну, мне, наверное, больше цветы. Да, а ведь многие настольные игры развивают не только память и мышление, но и помогают находить нестандартные решения. Ведь в жизни часто возникают ситуации, когда нужно принимать быстрее, а главное, правильное решение. Сегодня на нашем канале будет транслироваться матч по русским шашкам между гроссмейстерами Андреем Федотовым и Мурадулло Амрилаевым. Какое отношение к матчу имеет фонд будущих поколений? О развитии шашечного спорта в республике мы поговорим с нашим гостем Сарданой Поповой. Сардана Попова – это руководитель управления целевых программ Целевого фонда будущих поколений республик. Доброе утро, Сардана. Доброе утро. Здравствуйте. Вот сегодня у нас вечером должен пройти матч. По погодным условиям его перенесли именно на сегодня, а по графику он должен был состояться вчера, да? Гость прилетел, матч все-таки будет. Многие любители переживают, да, шашек, где же, будет ли он, состоится ли он? Да, матч был перенесен, к сожалению, из-за задержки рейса. Он прилетает сегодня. Прилетает? Да, он сел в самолет, и матч состоится. Сегодня в 9 часов у нас будет между Андреем Федотовым и Мурадулло Амрилаевым матч. Мы в 2017 году к нам в фонд будущих поколений обратилась Федерация шашек республики и НБК Саха с предложением организовать такой матч впервые. И первый матч был проведен между Николаем Стручковым и Гаврилом Колесовым. В 2018 году между Гаврилом Колесовым было и Сергеем Белошеевым. В 2019 году между Матрёной Наговицыной и Натальей Садовской. В 2020 году из-за пандемии не состоялось. Ну и в этом году вот мы ожидаем наконец-то сегодня. То есть подобные матчи уже стали доброй традицией, да? Да, это уже 4-й раз в этом году. Ну и как вы считаете, насколько популярен вообще такой вид интеллектуального спорта и насколько он любим именно якутянами? Ну, надо сказать, что шашки в целом в республике у нас очень любят, очень много играют детей, молодежи. В данный проект, у нас был проект с 2017 года, мы его реализуем, шахматы и шашки, путь к успеху. Мы поддерживаем интеллектуальные виды спорта. Миссией вообще Целевого фонда будущих поколений является формировать духовный, физический, творческий, интеллектуальный потенциал детей и молодежи. Поэтому вот 4-й год мы его реализуем. Да, какое отношение имеет к шашкам фонд будущих поколений? И как он способствует развитию шашечного спорта? Ну, во-первых, у нас была реконструкция здания самого республиканского шахматно-шашечного центра. Ну и вот 4-й год мы реализуем проекты шахматы, шашки поддерживаем и множество других видов спорта. У нас есть национальные виды спорта, обычные виды, базовые виды спорта. Хорошо, Сарана, давайте еще раз проанонсируем всех любителей шашек. Мы приглашаем сегодня,
обязательно в 9 часов вечера включить телеканал Якутия-24 и телеканал НВК Саха. И примерно по времени, мы же никогда не знаем точно, да, сколько продлится этот матч, но примерно мы ориентировочно... Ну, примерно это бывает час. Час. И, конечно, ради чего все это? У нас будет сертификат 100 тысяч рублей победителю этого матча. Ну что, мы пожелаем, конечно, чтобы победил сильнейший. Да. Вам благодарим вас за то, что вы развиваете этот вид спорта. И, конечно же, мы считаем, что именно ваш вклад, он реально очень дорог. Весомый вклад. Спасибо вам Всего большое вам самого за то, наилучшего, хорошего вам бодрого дня и увидимся вечером. Спасибо. Но, друзья, мы сейчас перейдем к нашему WhatsApp номеру, на который пришли несколько поздравлений. Да, позвольте я озвучу их, хорошо? Здравствуйте, поздравляем Спиридонова Василия Руслановича с днем рождения. Родные из города Якутск, Депутатска и Вилюйска. Еще одно сообщение. Дорогую нашу бабушку Нину Савичну Прокопьеву, живущей в Вилюйском Улусе, село Угюлет, поздравляем с днем рождения. Ей исполнилось 61 год. Желаем крепкого здоровья, долголетия. Любим тебя, целуем. С искренними поздравлениями с Момского Улуса твой сын Аскалон, невестка Таня, внучка Аня, Стеша и Саша. Ну и еще одно сообщение. Дорогую тетю Ренату поздравляю с предстоящими праздниками. Желаю доброго утра, здоровья и всего самого наилучшего. Очень хорошо, что нам приходят такие поздравления. Мы присоединяемся ко всем поздравлениям, всем героям наших сообщений. Но у каждого в доме есть старинные вещи, доставшиеся нам от бабушек и дедушек. Старые альбомы, картины, ковры и вазы напоминают нам не только о родных людях, но и ушедшей советской эпохи. Об одном из таких экспонатов, хранящемся в Нерюнгринском музее освоения Южной Якутии, в рубрике «История вещей». Дорогие якутяне, доброе, бодрое утро! Я снова хочу представить вам уникальный, редкий экспонат Нерюнгринского музея. Как вы думаете, что у меня в руках? Скажете, тарелка? Ну, может быть. На самом деле это барельеф, я думаю, что многим знакомого человека. Это большевик, революционер, руководитель нашей страны, генералиссимус Иосиф Виссарионович Сталин. Вот на таком барельефе завод Каслинского литья изготовил его барельеф. Размер этого барельефа 25 сантиметров, круглой формы. Это вождь, портрет которого был в каждом рабочем кабинете, и не только. Фотографии, барельефы, панно находились даже у каждого советского человека в квартире или в его доме. Автором барельефа является Лев Владимирович Шервуд. Поэтому мы внимательно присмотримся и увидим внизу барельефа инициалы ЛШ-38, потому что именно в 1938 году этот барельеф был изготовлен и потом уже получил массовое распространение. Толщина барельефа 15 миллиметров, и если перевернем в обратную сторону, вы увидите, что обратная сторона черного цвета, так же, как и лицевая. Экспонат этот поступил нам от коренной жительницы поселка Чульман Веры Ивановны Самохваловой. Она, наверное, одна из самых активных сдатчиков. Множество предметов, которые хранятся у нас сейчас в коллекции музейной, принадлежат именно ей. Я думаю, глядя на наш экспонат, вы вспомнили свое советское прошлое. У многих такие барельефы или портреты находились в квартирах или в домах. Вспоминайте и берегите свое прошлое. Мечтайте и думайте о будущем. Ну и, конечно, живите сегодняшним днем. Мы желаем вам позитивного настроения, самых ярких эмоций и, конечно, плодотворной рабочей недели. И так как сегодня День космонавтики, мы предлагаем вам посмотреть эти удивительные кадры восхода Солнца, снятые космонавтами с Международной космической станции.